Так, йоу, всем привет, ребят, сегодня вы на моем канале, сегодня лавка с вами я, как обычно, как всегда, Самурай Фити. И сегодня в данном видеоролике мы находимся в деревне, как обычно, как всегда. Вот, и сейчас мы идем к месту нахождения, где мы строим обычно шалашики. Сейчас мы пойдем и разожжем там костер. Ну а всем, как обычно, приятнейшего аппетита, дня и приятнейшего просмотра. Так, ребят, я опять же взял свой рюкзак Yena Tactical, вот. И сейчас мы достанем оттуда штатив и ножик, чтобы добыть для костра, ну, в общем, материал. Так, ребят, сейчас я сижу здесь, и я сделал костровище, выкопал его. Вот, тут рядом положил землю, смотрите, специально я положил сюда землю, вот видите. У меня рядом тут сейчас, ну, я сейчас там еще добуду материал, нужный для костра, вот. Это обязательно нужно, чтобы земля, если что-то не так произойдет, сухая трава загорится и что-то еще, я сразу ее засыплю. Еще тут где-то есть немного снега, прям вообще немного, но это нужно. Вот, заберем, короче. Сейчас пойду и добуду материал для костра. Так, ребят, берем вот так вот. Блин. Вот, берем нож. И идем собирать вот типа вот такие колоски. Это для поджога. А для того, чтобы горел, мы берем типа вот такой вот травы. Она плотная, знаете, как дерево. Как палки небольшие. И вот у меня есть много палок. Вот это мы возьмем. И будем, короче, ими зажигать костер. Так, ребят, думаю, вы знаете принцип работы моих зажигалок. Это довольно-таки легко и просто. Одна зажигалка у меня для того, чтобы... получается, вот она, видите, она, у нее не крутится барабан. Я, получается, пускаю газ. А второй зажигалкой я, ну вот, помогаю и поджигаю. Вот такой принцип у меня работы. Это, видите, вообще мало газа, она сама не горит. Она типа вот, только для того, чтобы помочь этой зажигалке. Вот, сейчас распределим мы в этом костровище нашим, так скажем, материал для горения и подожжем. Так, ребят, короче, я вот так вот взял, сверху палок положил, вниз подложил для разгорения. Так, оно чуть разгорелось, там угли имеются. Вот, пошло. Шайтан машина. Так, сейчас должно разгореться. Ну, как видите, уже потихоньку, блин, разгорается. Сейчас этот прилив резкий будет, как говорится. Резкий, получается, прилив огня будет сначала. Потом уже будет все налаживаться. Вот так вот сейчас поднимем камеру нашу. Вот так должно красиво выглядеть. Вот. Не, шикарный. Костер красивый прям. Ох. Сейчас посидим, короче, вот так руки погреем. Погреемся на улице так. Прохладненько сейчас особенно стало вечером. Сейчас прогреемся чуть-чуть. У костра посидим и пойдем домой. Так, сейчас у нас костер уже догорает. Сейчас мы сходим за снегом, за землей, засыпем полностью его, чтобы не губить природу. Сейчас за кадром схожу за снегом и за землей, а в кадре уже буду, собственно, засыпать. Так, ребят, вот снежок. Так, ребят, думаю, наш костер точно подушился, потому что я его дотоптал, я его завалил снегом, и там все, там кислорода уже нету, и еще плюс вода сверху. Ну, как видите, таскал снег. Все, думаю, костер у нас потушен, можно отправляться домой. Так, ребят, пробираемся просто, идем по полю ночному. Я засыпал там снегу, ну, в яму. Вот прям наполовину снегом, в прямом смысле. То есть половина, все, она в снегу вся. Сейчас идем в сторону дома уже. Полная тьма. То есть вот так вот. Ну, видите, там еще чуть-чуть есть, конечно, солнышко.
А так тьма. Шакал только воет. Ну и что, ребят, скажу под конец данного видеоролика. Всем удачи. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, подписывайтесь на мой канал. Ну, чтобы не потерять, посмотрите мои другие видеоролики. Это они тоже довольно-таки интересные. Думаю, точно интереснее, чем этот. В общем, всем удачи, всем спасибо и всем пока, ребята.